Это программа «Итоги дня». В студии Влад Давыдов и Анастасия Кобызева. Мы продолжаем. Выручка «Алроса» от продажи алмазов в 2018 году составила 4,5 миллиардов рублей. Компания прогнозирует объем производства в 2019 году на уровне 38 миллионов карат. Это плюс 4% к 2018 году. Ну а запасы на конец прошлого года сезонно выросли до 17 миллионов карат. Это на 6% ниже уровня годовой давности. В первой половине 2019 года цены на натуральное молоко могут подняться на 15%, пишет газета «Известия». По мнению экспертов, это может произойти из-за нового требования о маркировке молокосодержащей продукции. Такая надпись может отпугнуть покупателей, которые решат приобрести натуральное молоко. Это, в свою очередь, может привести к подорожанию продукта. Цены на молочные продукты с растительными жирами из-за новой маркировки не снизятся, считают эксперты. Из названий молокосодержащих продуктов должно быть понятно, что они содержат заменители молочного жира. Так покупатели смогут видеть реальный состав и делать осознанный выбор в пользу определенных продуктов. Малому и среднему бизнесу Якутии окажут помощь для выхода на международные рынки. Как известно, в майском указе президента страны особое место отводится наращиванию экспортного потенциала в обрабатывающих отраслях, агропромышленном комплексе и услуг в размере 20% внутреннего валового продукта. В республике поддержка экспорта товаров и услуг – один из приоритетных направлений развития экономики, и глава Якутии в указе о стратегических направлениях социально-экономического развития поставил задачу по обеспечению темпов роста несырьевого экспортно-ориентированного сектора экономики республики выше 10% ежегодно, начиная с 2019 года. Сегодня в России отмечают День студента. Яркий и шумный праздник объединяет всех студентов страны, бывших и действующих. Несмотря на то, что история этого праздника корнями уходит в далекое прошлое, традиции сохранились и по сей день. В честь знаковой даты с учащимися Алданского политехникума встретились наши корреспонденты. Бывших студентов, как известно, не бывает. В каждом человеке до глубокой старости живет озорной юнец, в одинаковой степени задорный и сентиментальный. Сегодня учащиеся вузов и СУЗов отмечают свой праздник – Татьянин день. Студенчество многие назовут самой прекрасной жизненной порой. Поздравляем всех студентов и Татьян в частности с этим замечательным праздником. Проводим конкурсы. Студенческие капустники, занятость в клубах по интересам, кружковая работа, воплощение в жизнь масштабных идей в неурочного времени должно хватить на все. Скучать студентам Алданского политехникума некогда. В первую очередь волонтерская деятельность. Много чего есть. Проходят всякие мероприятия, квесты проводятся. От сессии до сессии живут студенты, конечно, весело. А вот с зачетно-экзаменационным периодом приходит пора тревог. Постоянно нервы, руки потеют, страшно, молишься. Ты начинаешь верить во все, даже в то, что скамейка может помочь. Просыпаешься, там, не знаешь, там, грубо говоря, за ночь ты выучишь всю лекцию. К слову, страхи носят характер в большей мере иррациональный. Они, как правило, не зависят от оценки объема полученных знаний. Потому и бороться с тревогами студенты стремятся не только посредством учебников. Кричать в окно: халява, приди. И подкладывание монетки в сапог. Все, этого хватает. Например, учебник под подушку ложить. Это 5 рублей в ботинок. Примета: не мыть голову, не подстригать ногти. Знания уходят вместе с этим. Я книжку всегда на ночь ложу под голову. Книжку, тетрадку, смотря что. Призыв халявы, ночь с книгой под подушкой и пятачок под пяткой среди студентов Алданского политехникума – это наиболее распространенные методы. На них уповают большинство ребят и девчонок, а некоторые, отдавая должное ритуалам, предпочитают все же придерживаться единственной приметы. Все зависит от вас, от самих студентов, от преподавателей тоже. Как подход они найдут к преподавателям студенты. Что учиться и учить. Татьянин день в царской России являлся самым шумным днем в году. Он и сегодня считается наиболее ярким праздником учащихся высших и среднеспециальных учебных заведений. Дата важна также тем, что объединяет студентов нынешних и бывших. Татьяна Вахнина, Сергей Шипачев, Алдан.
В Татьянин день в Северо-Восточном федеральном университете отметили лучших студентов. Им вручили именные стипендии, благодарственные письма за успехи в науке, в спорте, за активную культурную и общественную деятельность. Призеры российских и международных олимпиад получили грамоты и сертификаты. Я занимаюсь IT, так скажем, разрабатываем IT-проекты, и я организую со своей командой IT-мероприятия. Например, такие как хакатон, митапы. Студенты, которые интересуются IT или хотят быть в сфере IT, мы собираемся, разрабатываем проекты айтишные. В планах как минимум хакатон университетский именно для наших студентов с УФУ. И предварительно еще планируется конкурс IT-проектов совместно с Microsoft. Итальянский экстремал-марафонец Паоло Вентурини со своей командой почувствовали холод на вкус. Свое пребывание в Якутии итальянцы завершили в усадьбе Атласовых, куда пригласила их команда нашего телеканала «Якутия-24». В этнокомплексе гости приняли участие в традиционных обрядах, послушали якутские музыкальные инструменты, попробовали якутскую кухню. Рассказывает Ольга Башук. И покашливают. Даю сообщение духам дома. Духи дома, не пугайтесь, я вам ничего плохого не делаю. Супруги Атласовы с теплом встретили команду Паоло Вентурини. В первую очередь, рассказав про жилище, итальянцам представили якутские музыкальные инструменты. Верхний мир, а когда трудно, что... Совершив якутские обряды, а именно покормив огонь кашей и оладьей, все дружно сели пить чай с натуральным мороженым. Оно особенно пришлось по вкусу гостям. Вкус этого мороженого просто прекрасен. В нем можно почувствовать натуральное молоко и якутские лесные ягоды. Это такой контраст между холодной температурой снаружи и теплом дома изнутри. Но не только мороженое попробовали в этот вечер итальянцы. В ледовом городке помимо скульптур и различных игр гости попробовали строганину. Паоло самостоятельно настрогал замороженную рыбу. Для нас, европейцев, кушать замороженную рыбу может показаться странным. Но, конечно, я понимаю, что это традиционная пища северных народов. Для охотников, которые только выловили рыбу, она почти готова к употреблению. Мне нравится сочетание с солью и перцем. И я думаю, возможно, с добавлением итальянского оливкового масла вкус будет еще интереснее. Во время своего пребывания в Якутии спортсмен попробовал множество блюд якутской кухни. Больше всего ему понравилась жеребятина и оленина. А перед забегом спортсмену предоставилась возможность приготовить 2 куропаток. Эти белые якутские птицы. В Аймыконе я приготовил их по-итальянски. Кушали мы вместе с местными жителями. Это был такой микс, местный продукт и итальянский способ приготовления. Я думаю, это хорошее сочетание. Дружба с якутянами – это то, что покорило сердце Паоло. Здесь, по его словам, люди добрые и открытые. Именно они переживали и болели за спортсмена. Хозяйка дома, в котором жил Паоло, в ночь перед забегом подарила спортсмену самый ценный для него подарок. Эта женщина, она как моя мама, подошла ко мне и сказала: «Я очень переживаю за тебя по поводу предстоящего забега и надеюсь, что ты справишься с этим испытанием». Она подарила мне коготь медведя и сказала, что сила медведя поможет тебе справиться с марафоном. Помогла сила когтя, сплоченность команды и, конечно же, физическая подготовка самого Паоло. Он сделал это, пробежал марафон на полюсе холода. О дальнейших планах пока не думал. Через пару дней спортсмен приедет в Италию, где его уже заждались с вопросами об одном из самых холодных мест на свете. Ольга Башук, Владимир Павлов, Якутск. В Южной Якутии на техническом объекте водосбора Нерынгринского водохранилища каждую зиму жители могут наблюдать вот такую интересную картину. Из-за температурного перепада мост и близлежащие деревья покрываются инеем, создавая сказочный пейзаж. Сюда много людей приезжают фотографироваться, особенно зимой, потому что много инея, красиво, оно не замерзает, температура воды значительно выше, чем в средней среде. В простонародье его называют Нерынгринская Ниагара, только она не перемерзает зимой, как его американская коллега. Таковы были итоги дня. Наши корреспонденты продолжают следить за развитием событий не только в республике, но и за ее пределами. Всего доброго, хороших вам выходных. Оставайтесь на канале Якутия-24 и будьте в курсе.